Добрый день, мои уважаемые маленькие сучани, их еще более уважаемые родители. Я поздравляю всех с наступающими праздниками. Новый год всегда волшебный праздник, от которого все дети ждут каких-то неповторимых подарков. И я очень надеюсь, что вы эти подарки получите. В этом году нас особенно радует зима, снег. Я надеюсь, что на протяжении всех зимних каникул у нас будут работать и в детском парке, и на стадионе «Авангард», и в парке Кожедуба катки. Поэтому я бы на вашем месте родителям просто сказал бы в подарок мне, пожалуйста, коньки. И это действительно очень важно, потому что в следующем году у нас появится обязательно нам подарок от кабинета министра в Ледовая арена. И вот тогда вы будете уже натренированные на естественном льду кататься на хорошем искусственном ровном. А сейчас я хочу вам пожелать хорошего настроения. Вы проучились половину года. И прилежно выполняли все э, уроки, домашние задания, выполняли э, приказы и просьбы родителей. А вот теперь, аж на целых две недели с лишним, вы можете просто сказать, а теперь мы ничего выполнять не будем. Поэтому приходите домой и говорите родителям, миски голова, дозволил баловаться, не слушаться. И вообще вести эти предстоящие новый год каникулы, новый год и каникулы, как вы того себе желаете, потому что вы это заслужили. С праздником. Вас!